Добрый день. Добрый день. Летит самолет, и самолета кидает одну бомбу, кидает, потом вторую. Я, вы знаете, я бы осталась бы, но вот эти звуки, ты уже знаешь, что такое шахет, что такое дрон, то разве можно оставаться? Люди гибнут. Я вчера до трех часов ночи, я не спала. Я в три только заснула. И так, по часу слышу, летит. Голову наклонила, одеялом накрыла. Нормально. Второй тоже пролетел. Нормально. Бубух, бубух, бубух. это у нас критичная, у нас Доброполе началась, да, критичная ситуация. Тормозок, э -э, халат, рубашка и все. Мебель вся дома осталась. А еще пять котив осталось, жалко. Я вчера их накормила дважды, вот ребята видели, как я котов накормила сегодня, а завтра уже соседи там некоторые будут кормить, а так жалко, сижу два дня плачу, что не хочу с Доброполя уезжать. А что же я одна остаюсь в хате, четырехкомнатная квартира, я одна, как я сидю, как бабахнула та самая, я сидела, вот, я, говорит, душа уже утекает, не знаешь, куда Что а взяли с собой? Нічого. О там тільки пальто, одіяло, я б кита під головою та саме. Нічого дільного немає. Куди їдете? У Павлоград, а тоді аж в Львові. У мене так? нікого нема. У мене родителі з Сматлинської області, вони померли, У мене немає ніде нікого. Одна я залишилася за всіх родітелів тепер. Доживаю.